Короче говоря, зашла перед тем, как пойти в кино уже в 4-й раз на «Майора Грома» игра в Бургер Кинг. Первый раз, когда я приходила, мне попался «Чумный доктор», потом Сережа Разумовский. Этим ребятам нужен Олег Волков любой ценой, но бесплатно. Если там будет Олег Волков, я нахрен иду покупать лотерейный билет, чтобы становиться миллионером. Так. Блядь, это Олег! Это Олег! Господи! Ребята, слушайте, ну такое везение, ё-моё, мне в жизни никогда так не везло. Короче, иду покупать лотерейный билет, я уверена, я становлюсь просто миллионером в скором времени. Но если нет, то у меня будут сероволки и их птичка.